Ця струнка красива жінка одразу виділяється із натовпу, і одного разу поглянувши на неї, безпомилково визначиш професію артистка. Чи то яскрава зовнішність підтверджує цей факт, чи граціозна статура беззаперечним лишається одне? Такі манери, жести, погляд притаманні лише людям, які присвятили своє життя сцені? Народної артистки України Раїса Валькевич широко відома не лише на Кіровоградщині. з концертними турами і сольними програмами. Вона побувала в країнах і близького, і далекого зарубіжжя. Драматичное меца сопрано яскравое стоповое красуни, искристый близкий и смарагдовый хочей взяли в полон не одну армию шанувальников. Это, очевидно, произошло еще в детстве, потому что я очень хорошо помню свое такое звездное детское выступление, где сидела мама в зале, а я пела «Сегодня мамын праздник, сегодня мамин день, я знаю, любит мама гвоздику и сирень, я знаю, я знаю». Это был бис, конечно. Почему? Потому что я очень любила свою маму, и я как ребенок еще не могла понять, что вот эти чисто, а, вот эти характерные психологические, силовые импульсы вот во мне заложены, они должны выйти. И я, значит, так сказать, это все несла, это все передавала, поэтому сразу без, без, бис. Но ваша вот. мама, по-моему, тоже была прекрасным педагогом по вокалу Да Я знаю, она... что она берегла даже связки солистов Она это... щадила Если бы не мочеников. мама, то я бы и не изберегла, очевидно их, Потому что часто в детском возрасте их рвут Эти связки И непомерными занятиями Потому что надо беречь связки Потому что связки детские Это самая тонкая, вообще гортанная мышца Это самая нежная часть человеческого тела Ее надо очень-очень-очень беречь и поэтому вот приходилось мне в детстве то много, очень много петь, и если бы не мама, если бы не дедушка с бабушкой, которые мне говорили, знаешь что? Делай вот так, больше молчи, вообще молчи и будь красивой больше молчи, больше слушай, оставайся красивой и доброй, у тебя все получится. Я без, ну, безмерно благодарна своим родителям, потому что моя семья была именно интеллигентная, музыкальная. И они заложили во мне и все это, и любовь к музыке, и, и эту такую системную, так сказать, можно сказать, я уже в консерватории, в училище, я получила это системное знание, подход к этому и как работать со словом, и что такое сила намерения, которая в исполнительстве должна присутствовать прежде всего, и что такое тайная сила слова. Однажды дедушка, мне мой дедушка сказал, что если много работаешь и имеешь желание, то тогда судьба тебя ведет. Но если ты противишься и не имеешь желания, то тогда она тебя тащит. А я не хотела, чтобы она меня тащила. Поэтому я много работала, поэтому, может быть, даже любимая моя ария – это ария Золушки, потому что эта ария раскрывает не просто ее Золушку и, и проецирует ее на слушателя, а она э, классическая, академическая да, музыка, которая учит и развивает в себе в самом определенное качество. И она просто кричит о том, что надо много-много-много-много работать, тогда судьба проведет тебя по э, жизни, проведет, они будут тащить. А Поскольку мне пришлось спеть очень много образов женских, и я э, стремилась к тому, чтобы разные характеры женские спеть и показать на сцене, то я через себя, так сказать, пропустила и Жанну Дарк, это этот, знаете, символ героини, героизма. И вот внутри я у себя там ощутила вот это вот, потому что если бы я не ощутила, мне бы никто не поверил и сказал бы все это, что вы поете, это все не то. Вот. И ту же Марицу, которая мне была видимо крайне нужна, потому что ну, там весь смысл жизни, это стимул жизненный, потому что это женщина, которая дает жизнь. И когда выходила после сцены, после того, как я спою Марицу, ко мне подходили и турки, и англичане, говорили «Вы лучшая Марица». Потому что после вас хочется жить. Вот мы вас послушали, вот мы вас посмотрели, послушали, нам хочется жить. Почаще пойте ее. А дело опять-таки не в том, что она что-то проецировать, да, что она красивая женщина, что она а, там что-то там говорит, что-то там поет, а дело все в том, что я этот характер заложила в себя через этот образ и сама научилась жить и быть жизнерадостной, потому что однажды себе сказала, если я буду грустить, если я буду тосковать, то целых 10 минут. А... В остальному можна бути нести життя, життєрадісність, радість радость і такий щасливий вот імпульс для человека со сцени. З кожним виходом на сцену від виступу до виступу вона почувала себе сміливішою і впевненішою, відшукувала нові деталі у створенні образів, експериментувала, вчилася на сцені мислити, швидко і лаконічно вживатися в характер героїні. Будь то чарівлива Маріця чи героїчна Жанна Дарк, пропускали їхні долі через своє серце, свою суть, свою душу. А тому такими яскравими, чистими, благородними, а разом із тим і дуже різними виглядали на сцені її героїні. Кавалькевич не тільки щедро обдарована талантом артистичним. Вона вдумливий талановитий педагог. Ця жінка натура набагато глибша, ніж може здаватися на перший погляд. Є в її душі і філософські пошуки, і достеменне осмислення навколишнього світу, і величезний дар науковця-дослідника. Професор кафедри вокально-хорових дисциплін та методика музичного виховання Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, народна артистка України Раїса Валькевич і педагог від Бога. А тому її заняття студенти не пропускають ніколи. Да, если не будет внутреннего психологического нет, заряда, он не пойдет. Нет. Понимаешь, просто не пойдет этот романс. Кроме того, давай в образе, ты должен ощутить этого мужчину и просто им стать. Если ты не будешь это чувствовать, а будет идти просто текст нотный, да, значки, нотные и буквы, и все. И без ничего. Это ничего, это не произведение. Вообще-то это не вокал. Вокал это нечто живое. Значит, надо одушевить это все исполнение. А духа творить, а душа ведь. в своем классе пытаюсь именно ребята ввести в эту систему исполнительскую, потому что поют все. Сегодня могут запеть все, но в профессии остаются считаны. Только, только потеряешь пульс этой кантиленой, все сразу рассыпется. Внутренний пульс здесь самый важный. Дай отдыхать аппарату. Набирай, набирай, набирай волны. диалоговое окно, оно постоянно открыто. Зритель, исполнитель, зритель, исполнитель. Если нет этого диалогового окна, если выходит человек и где-то там заоблачно смотрит и ему по барабану что там делает слушатели, как он сидит, и он не понимает, что слушатели надо вовлечь в себя. А если ты начинаешь заниматься этой работой, ты оставляешь абсолютно все те проблемы, которые у тебя произошли там в Джеке, еще где-нибудь еще где-нибудь и и в семье или как-то еще. И ты перевоплощаешься, то, что говорил Станиславский. А я к этому еще добавляю, и у меня сейчас и дети тоже исследуют эту тему. Момент перевоплощения – это очень важный момент. Задача, сверхзадача, как ты говорила раньше. Но есть еще такое опережающее мышление. Если не будешь работать опережающим мышлением на сцене, вот он просто, очевидно, в свое время еще не ну, не успел доработать эти работы, потому что он и перешел бы к этим психологическим аспектам. О том, что ты должен опередить своим пошлением, опередить публику, опередить, э, так сказать, обывателя, опередить того, кто приходит в залы. Э, почему это нужно? Потому что ты должен вести. Ты должен вести человека, ты должен показать и давать слушателю то, что его поведет, научит, подскажет, успокоит, утешит. Если он горевал, то пусть горюет целые 10-5 минут, и все, и забудет. Если он, значит, не мог принять решение, то он должен наполниться такой энергией, которая даст ему возможность. И это совершенно план другой жизни. Поэтому а вот это актерское, актерский этот момент, исполнительский момент, и вообще искусство. Я так думаю, что искусство в общем создало цивилизацию. Давай ка вернемся вот к такому глобальному в общем вопросу и подумаем над тем, что не было бы искусства, не было бы архитектуры, не было художника, не было исполнителей, не было тех музыкантов, литераторов, была бы у нас цивилизация? Конечно, не было бы цивилизации. За всі ці роки яскравої професійної діяльності Раїса Андріївна добре засвоїла не тільки ази фахової майстерності, сценічної та педагогічної. Саме на сцені вона пройшла школу життя, навчилася працювати, незважаючи на прикрощі, йти вперед, долаючи перешкоди. Її порятунком завжди була сцена, музика. Саме вони той своєрідний ключ до вдосконалення визнання слави. Ви відноситесь до тієї рідкої категорії на красивих і талановитих артисток, співачок, яким дарували романси. Так, да, мені не один роман даріли, але вот один романс моєї однокашника по консерваторії Юри Клімова я пою по сьогоднішній день. Причому його так люблять. что его просто просят петь. У меня его просят его в Черкасах, я приеду там, допустим, еще в какой-то город, там у меня его просят, там у меня его просят, везде у меня его просят, и я его пою, и даже откуда-то из севера там прислали просьбу, слушали, и пришлите нам этот роман из Тюмени, по-моему, я уже не помню. Просят, дайте, дайте, дайте изумительные слова. Сколько раз, когда перед тем, как начинать его петь, у меня, у меня просто возникает его образ. Эти его невероятно голубые васильковые глаза, это вот открытое лицо. Он сидел за роялем, и он аккомпанировал когда. И я очень жалею, что я просто не успела его пригласить сюда с его песнями, с его концертом. Ну, трагически там так все получилось, очень рано ушел из жизни. Климов, вирщи Миколы Базоева Осенние цветы. Поля, зима придет, все тропы заметет. Но буду жить во мне в моем дыхании. Осенние цветы, последние цветы, как радости великой ожидание осенние цветы. I yeah. я знаю, що в вашому житті були випадки, коли вам по ходу виконання доводилось перекладати романс, по ходу його виконання. То ти мені говориш, Ірочка, по мені зараз пройшла дружба, тому що я так вспоминаю. Я, я, я був такий момент, коли тоді ще руководителем був на Умайсеч Качко камерного оркестра. У нас були гастролі в Германії. Ми починаємо від Мюнхена, закінчуємо так, проїхали всю Германію. Було много концертов, очень тепло нас принимали, но нас сопровождал консул Германии. Вот сейчас вот помню, у меня визитная карточка сохранилась, Анатолий Пономаренко тогда был кон, консулом Германии. Но в тот момент, вот я не помню, какой это год был точно, потому что у меня несколько заездов было по Германии, и в какой это именно был год, но это точно помню, что это было тогда, когда разделялись консульства России и Украины. Mm -hmm. Вот в Берлине, по-моему, осталось консульства России, а украинское консульство просто вышвырнули из здания. И консул этот пришел, а у нас должен быть концерт, и он должен представлять при диаспоре, и он везде с нами ездил, и нас представлял, и показывал, и принимал. И вот мы поехали в Мюнхен, и он таким был а, в то время расстроенным, он даже доходил до такого апофеоза состояния, когда он ходил и говорил, я не понимаю, как это так, как можно так работать, вот сейчас мне нужно искать здание, а я должен работать с людьми и так далее, и так далее. И вот тут вечером приходит вся диаспора. Дорогие наши соотечественники собрались и пишут мне записку, Раечка, исполни, пожалуйста, наш любимый романс. Мы, наши родители его любили еще Ночь Світла. Я добре помню этот роман. Він був з нами. Ну, що сделать, коли консул перед концертом зайшов і сказав, що лише українська програма, щоб жодного російського твору не було в програмі. Вот дійте, що хотите, жодно. І поэтому я. кланяю головой Новомайзеевича, он смотрит на меня вот такими глазами, начинает играть вступление на светла, и я начинаю делать попутный синхронный перевод русского романса на украинский язык. Это для меня было... Э, для, не давайте для зрителя хотя бы начало русские варианты украинские. Буквально фрагмент. Ночь светла над рекой, тихо светит луна и блестит Мені прийшлося, зізначи щодо І Як це там Україна? Тимний самтиші смараговим. Дзвінків пісень сваді не співала солой. на як у сучасні розтахи та Навряд чи дорога до популярності та визнання у Раїси Валькевич була тернистою. Глядачі якось прийняли і полюбили її одразу. З першим кроком на професійній сцені до артистки прийшли і прихильність глядачів, і їх щира любов, вдячність та захоплення. Усе мистецтво, як ми кажемо, та це робота духа. Це як, скажімо, священник править літургію, так митець, який працює над ролю, який працює над твором, він працює. Душевно, духовно одухотворює цей твір, цей образ і ту задачу, яку поставив, скажімо, автор. Вам пощастило співпрацювати на одній сцені з людьми і нашими земляками, в тому числі, які зараз по праву вважаються легендою? Знаєте, от у мене висить Артур в класі, да? видаючийся оперний. В общем, дирижер, которого любили все певцы мира. Поэтому он висит у меня. Он настолько давал возможность петь вокалистам и ввел этот вокал и все это сопровождение симфоническое, что все певцы любили с ним петь. Они никогда не перетруждали себя, свой голос. И вот в отношении Юрия Павловича Хилобокова я могла бы сказать, что он тоже один из моих любимых дирижеров. И там, скажем, не потому, что мы что-то сделали, что-то не сделали, что-то спели, что-то не спели. У него было нечто другое. У него чисто интеллигентный подход. Он был очень добрым, очень мягким человеком. И с ним просто хотелось работать. Дирижирует Юрий Хилобоков. i Життя артиста зовсім особливий. Перше, що я одразу визначила для себе, це незалежність і величезна особиста відповідальність. В її житті на якийсь другий план відходять особисті проблеми та життєві перипетії. А на першому, а можливо єдиному сцена. Можливо, тому з таким натхненням Раїса Андріївна присвячує себе педагогічній діяльності, виховуючи цілу плеяду молодих талановитих виконавців. Вот так вот есть, уже по всему миру работают. И очень приятно, когда вот находятся из Италии, пишут и э, здесь и появляются и приходят. И, и я так считаю, что это мои почитатели. В общем, мои же студенты и мои, мои почитатели в одном лице. Это просто здорово, правильно? Потому что видишь результат своего труда, потому что видишь, что исполняется э, то желание, которое вот там вот где-то подсознательно всегда э, сидит в тебе, э, что ты работаешь с прекрасными людьми и ты готовишь прекрасных людей в эту жизнь, а не каких-нибудь террористов. И вот это для Сонце, низенько, вечір близенько, види Вий до мене, моє серденько, вийди до мене, моє серденько, ой, види, види, та не борися, моє серденько розвеселися, серденько розвеселись. Напевно, не зовсім точно було б сказати, що народна артистка України професор Раїса Валькевич живе мистецтвом. Ні, мистецтво то і є для неї життя.